Кто-то стучит в вашу дверь. И что это такое? Верите? Всем верить. О мой бог! Всем верить. Видел ли ты моего ребеночка? Она не... Чего? Какой-то... А, бэйби не в плане ребенок, а в плане бэйби. Твою мать. Kindly use headphones for a best experience. Я тут. Ладно, я здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Что это? Он Эй! исходит из коробки. О, Ой. что это, черт возьми? Что это Привет. за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Сколько парней было... Нет. Много. Пошел. Нет. Где Ваня инсайдер? Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Так Я мало? думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Мгм. Ладно, давай попробуем то, что нельзя Чё? загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты Не, понятно, она это надо, ничего не можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. И это напоминает, как мы в этом... в Gamble with Your Friends голову Дрейка взяли, тоже было полезно. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Ну, чел, видимо, через этот бодрок играет, блядь, этого верите, надо было заплатить $10, кстати. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Угу. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о верите. Вот бы мне кто-то прислал мод тоже прикольный. Надеюсь, вы поняли. Мне не верите бы надо, мне бы Дженни мод был, не было, не было, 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 было. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть верите? Может И быть. все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Мод на фембоя. Байтит. Да, блять, Роналду-то не забайтить. Это вы чё, блядь? Ладно, 20 угля. Ага. Этого должно хватить. Ого, Для а чего, здесь бро? так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. А где шарик твой? Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Какой звук издает мама? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук... Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так. Стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох,
Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я был запланированным ребенком. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Чей за парашу мы смотрим? Не знаю, сказали, что это хайп. Пока меня хватило на 4 минуты хайпа из 20. Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? По идее, тут должно быть страшно скоро, да? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Угу. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Чё, Я блин? его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Так, ну пока это видео, это большое испытание, блин. Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может мне начать выращивать картошку? Верите? Да палки обменяй, Этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Так, ладно. Он умеет круглый дом строить, я не умею. Себе! Ладно, я закончил свой Это лучше, чем любой, что я строил вообще в Майнкрафте. дом. Конечно, он выглядит отвратительно. Отвратите, он выглядит... То есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. И чё? Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Не понял. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Мой адрес. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня Нормально то, что я хочу этому верить и в рот дать? Это я больной изумрудов? придурок. 23. Я просто смотрю на него, меня он раздражает, мне хочется его отпинать просто как мяч. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Ты не один такой? Мне лижут ногу. Прям сейчас правую. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это А было бы вдруг это та неплохо. деревня, где все пропали? Яблоки. Тут нет никого. Третью ногу. Бро, ну ты пи***ц или что? Руслан, блин. Ой, какие вы мудаки. Где Это жить? Почему никого нет? Бля, только не говорите, что сейчас скример Погоди. выскочит. Это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Угу. Ну и ладно. Может, всех угнали в рабство. Ну, типа, вот это в Майнкрафте, когда всех жителей берут и под землю закапывают, это ж пиздец.
Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как Ой. будто был рейд жителей? Нет, Нет? Ну что, кто-то был очень голоден. Почему я-то? Я вообще сытый. Я поел творог с малиной. И с 5 жителями. мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Чтобы трахнуть твою маму. Потому что они перешли дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя сильная сторона. Да. Я на вершине горы. А будет страшно? Она походу плоская. Кто? Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Ага. Отлично, я закончил смотровую Неплохо, кстати. площадку. Нормально. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, Не уже. что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А, Любимое место? Прям вот любимое мое место. Вот какое мое любимое... Ну, я думаю, что сральник, наверное. Ну, а какое? Наверное, сральник. А или какое, вот я думаю. Вот прям любимое-любимое. Да не, вот вы пишете KFC, полная, что туда нужно... блядь, нахуй мне идти в KFC, если можно заказать. Это полная хуйня. Это пока туда придешь, пока закажешь. Потом тебя какой-нибудь школьник, блядь, фотографирует. Прикиньте, как это будет ёбнуто смешной хайп в ТикТоке, если я приду в Ростикс, и меня там сфоткают. Ох, ебать. Ну каждый ребенок просто обоссытся со смеху, блядь. Не, это вообще не прикольно. Ну, либо перед компом место, либо сральник. Ну, наверное, перед компом, потому что я перед компом больше больше времени провожу, очевидно. может, гора, на которой я построил смотрительную Верите или нет? Но Осуждаю. вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Бургер Кинг, ха-ха-ха, блядь. Подожди, что? Что? Что с ним? Ой. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Нормально. Такая. Хорошая. Такой 40-х годов. На самом деле неплохо. Да. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, Мне да, тоже есть прикольно. вкус. Спасибо. Чего, блядь? Я хотел бы так за чьим-нибудь домом понаблюдать, блядь. Прикольно выглядит. Мама.
Доброе утро, верите? Есть Привет. что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Что? Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Ой. О, я могу это остановить? Мог бы. Мог бы? Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. А ты не хотел бы его спросить, блин, что будет плохое-то? Бы спросил. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Ты только не этот, блядь. Поехали. Ага. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет А следовать если кто-то обойдет вот так вот сбоку, что ты будешь делать? за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Ладно. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Мгм, Это мгм. что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Так она же не будет открываться. Ладно. Че стало еще страшнее. Ты... выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я... не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Да выкинь его уже на помойку, он пиздеть, блядь. Какой звук издает дверь? Ой. А, ты это сделал? Привет? Ладно, верите. Вот ты... Ой, бля, ебать, да ну нахуй. Я не знаю, что Ой, бля. происходит, но ты в порядке? А, блядь! Что Ёб твою мать! это за фигня? Останови это! Останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ебаться. Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты... ты странный. Знаете, как звучит ночь? Ну как сверчки, блядь? Это метель так звучит ночью, зимой. Я не знаю, Похоже? что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить А защиту. птички? Какие птички ночью? Ты что, больной, что ли, на? Птички ночью спят, они не чирикают. Защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним Железные птички. Ой, какой ты, господи, 2 недели. об этом. Отлично, я закончил Что, стену, но идиот, что ли? она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Есть ночные птицы, но они вроде не пиздец. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Ага. Поэтому я поставлю сюда, и Бро, это не фонарик, по-моему. он будет тут, если понадобится. А где этот кружочек? Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Ну все, и кидай его в лаву, и на том закончим. Нет. Нет. Это ты.
Бери его за два уха и под эту музыку прям. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Я с тобой. На. Там что-то подразъебало, по-моему. А, нет, это... Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. И Я подожги. думаю, что ты знал, И подожги нахуй дом. что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не Ага. поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Ого. Вот тебе и Алиса AI, блядь. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Алиса AI. Ну ты бы не отправлялся в башню до свою, если так вот подумать, просто попиздовал бы куда-нибудь. Окей. Вдаль. Судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ага. О, у меня нет камня. Кам. Ладно. Придется развести костер. В доме, блядь? А пожар разве не разойдется? Ночь наступает слишком быстро. Нет? И тем более это скоро произойдет. Что странно, кстати. Но я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. Вон он там снизу, видишь? Бля, вообще, кстати, реально, надо бы найти какой-нибудь нормальный хоррор-мод в Кубаче и поиграть в него. Но типа не вот в ту которую там с Хесо с Вовой играли в последние мы смотрели. По-любому же есть что-то нормальное. Что они до этого играли, и что будет норм. Вот типа как этот, блядь, типа как Нул, но Нул у него было ощущение, что он незаконченный какой-то, да? Ну, что-то наподобие. Окей, у меня есть еда, броня, Бэкрумс не, Бэкрумс это хуй. блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Чего? Так тебе страшилки надо сразу, ты играть не хочешь в сам Майнкрафт. Почему? Ладно, пойду спать. О, Можно и поиграть. Верите с nearby. чего? Ой. Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Снимай О, фонарь. нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Есть пак Broken Script. Мы в него играли. Вот это как раз и тот, который я сказал, что нул. Ой. Это музыка верите? Ой. Верите? О, мой бог! Ёб твою Нет, мать, блядь. верите! Верите! Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? На скромника похож, блядь. ган. А продолжение вы увидите во второй части, да, блядь? Ладно. Я думаю, он ушел. Но
Но я не глупый, чтобы идти и проверять дверь. Я останусь на этой кровати столько, сколько Позади потребуется. тебя окно, долбоеб. То, что музыка закончилась, это не значит Окно. то, что оно ушло. Окно. Я не настолько глупый. Урод. Урод